Welcome, my dearly beloved brothers and sisters, sons and daughters. Приветствую вас, дорогие братья и сестры, сыновья и дочери. The two witnesses are coming very soon. Скоро придут эти две свидетели. I thank many of you who had written requesting for our free book offer. Я благодарю, насколько вы написали мне для бесплатной книгу. Those of you who are watching for the first time, Те, кто смотрят нас первый раз, at the end of this program, I'm going to give you a free offer. в конце этой передачи я дам вам подарок. So watch till the end. Поэтому смотрите до конца. So the book of Revelation tells us that in the last days, God will send two special witnesses. В книге Откровения говорит нам, что Господь Бог пошлет его две свидетели в конце дней. When the Lord Jesus Christ started his ministry, he chose 12 disciples. Когда Господь Иисус Христос начал его служение, Он выбирал 12 учеников. But now in the last days, we read that God will send two special witnesses. Ну, сейчас мы читаем, в последние дни Господь будет послать две свидетели. So now we need to ask one very important question. Сейчас нам нужно задавать очень важный вопрос. Why two witnesses? Почему две свидетели? Why not three witnesses? Почему не три? Why not 4 or 5 or 6 or 7 witnesses? Почему не 3, 4, 5 или 6, 7? Throughout the whole Bible, if you read it very carefully, Если вы внимательно читаете весь Библию, the Word of God always portrays with a dual image. Слово Божие очень часто имеет двойники, две картинки. For example, Например, when God gave the prophet Moses the 10 commandments, когда Господь Бог дал Моисею 10 заповедей, Exodus chapter 32 verse 15, Исход 32, 15, verse 34 verse 1 34, 1, tells us that the 10 commandments were written by the finger of God in two tablets of stone. написано, что 10 заповедей Бог написал своими руками на две скрижали. Furthermore, the Bible tells us in Hebrews chapter 4 verse 12, Дальше в Евреи 4.12 написано, Revelation chapter 2 verse 12, Откровение 2.12, that the word of God is like a two-edged sword. слова Божии — это подобно обойду сторону острый меч. So there you see this dual image. Здесь мы видим две картинки, двойники, Two tables of stone. две каменные скрижали. That's what you see behind me here. Вот что вы видите впереди. And the word of God like a double-edged sword. И слова Божии, как обойду сторону острый меч. I'm sorry that is missing in our program here. Извините, это не найдется на картинке на стене. But in our next program, I'll bring it and put it here. Ну, на следующей передаче я буду поставить здесь. And the Bible also tells us Также Библия говорит нам, in Ecclesiastes chapter 4 verses 9 to 10 Екклесиастес 4, 9, 10. that two are better than one. Это два лучше один. When one falls down, the other one will lift up. Когда один упадет, второй поднимает. A few days ago, I told one of my staff about how in one place a very elderly woman died and nobody knew about it. Несколько дней назад я рассказал моим статам, как пожилая женщина умерла, и никто не узнали об этом. This happened in the United States. Это случилось в США. The pastor that I know very well, his mother lived alone. Пастор, который я знаю хорошо, его мама, она жила одна. In this present society, not many children live together with their parents. В современном времени немного детей, они живут с родителями. When they get married, they have their own family, they move out to establish their own families. Когда они заключают брак, они выйдут из дома и построят новую жизнь, новую семью. So in many societies today, they have like retirement village. Поэтому сейчас в многих обществах есть места, где пойдут на пенсии народ. Or special colonies for senior citizens to live. Или специальный участок, где живут пожилые люди. So this pastor's mother, who is a widow, lived alone in an apartment for senior citizens. Это мама пастора, которая видова, она жила на квартиру, которая назначена для пожилых людей. And the pastor used to go twice a week to visit his mother. И пастор
пошел к ней на встречи раз или два раза в неделю. And once a month, the mother will visit them for a meal. И раз в месяц эта мама пойдет на его сыну для обеда. One particular week, the pastor could not go to visit his mother. Ну, определенной недели этот пастор не мог войти встретить его маму. And most of the senior citizens will go out in the evening for walks or play some games with one another. Очень часто много пожилых людей, они выходят по вечерам, чтобы погулять или поиграть между собой. So in such communities, every elderly person will know one another. В таких обществах все пожилые люди знали друг друга. So during that particular week, her friends did not see this pastor's mother. В течение этой недели ее друзья не видели маму пастора. So nobody thought anything amiss because sometimes people like to stay indoors. Никто не думали об этом ничего, потому что иногда пожилые люди хотят жить внутри дома. So for one entire week, the pastor's mother did not come out. Все эти недели, полной недели, мама пастора не выходила из дома. So the friends thought something was strange. Друзья ее думали, что-то не так. So they went and knocked on a door. Они пошли и стучали в дверь. No answer came out. Нет ответа. So her friends thought maybe this woman is deep sleeping. Друзья думали, что она крепко спит. And the following day also they knocked on her door. На следующий день тоже они пришли и стучали. No answer came out. Но нет ответа. Now they all thought something strange is happening. Они думали, кое-что случится очень странно. So they called the police. Поэтому они вызвали полицию. And the police came and they banged on the door very hard. И полицейские пришли, они ударили на дверь очень сильно. Till no answer came. Ну, без ответа. And the police forcefully broke the door down. Затем полицейские, они разбили дверь. And they found to their great shock that the pastor's mother had died. Они были в шоке, что мама пастора, она уже умерла. Even her own son did not know his mother had died. Ну, даже свой собственный сын не знает, что она умерла. And my staff was closely listening to what I said. И стат, который очень внимательно слушал этот рассказ, And the Bible tells us, и Библия говорит нам, on the year that Caiaphas was the high priest, и год, на котором Каифа был первосвященником, the spirit of prophecy rested upon him. и дух пророчества пришел на него. And he prophesied better for one person to die than for a whole nation to die. И он пророчествовал, лучше одному умирать, нежели все общество. In the same way, like that, Таким же образом, I think for a moment the spirit of prophecy came upon my staff. я думаю, что на момент это дух пророчества пришел на мой стат. He looked at me and he said prophetically this word. И он смотрел на меня и сказал это слова пророчества. He said, Sir, that is why the Bible says it is better for a person not to remain single. Поэтому Библия говорит, что лучше человеку не быть одним. It is also written that two are better than one. Также написано две лучше один. So if you look at all these scriptures, Если вы смотрите все это местописание, we see a dual image in the workings of God. мы видим двойники или две образы, как Бог работает. And the Bible further tells us, И Библия также написано, when God sends out his workers, когда Бог пошлет его слуги, he sends them out two by two. Он пошлет им двум. Let me give you 11 examples. Позволите мне дать 11 примеров. Number one, Первый. Genesis chapter 19 verse 1. Бытие 19:1. God sent two angels as witnesses against the sins of Sodom and Gomorrah. Господь пошлет две ангелы против греха Содом и Гоморры. Secondly, Exodus chapter 4 verses 14 and 15 says, God sent two witnesses against Egypt, Moses and Aaron. Второе, это написано в книге Исхода 4:14 и 15. Господь пошлет Аарона и Моисея против Египта. Thirdly, Zechariah chapter 3 verse 1 says, Третий, написано в Захарии 3:1. God raised up two men called Zerubbabel and Joshua for the rebuilding of the temple. Бог поднял две человека, из Зарувавеля и Иисуса для построения храма. Fourthly, Luke chapter 2 verses 25 to 38 says, Четвертый, Евангелие от Луки, 2 глава,
25 по 38. When the baby Jesus was brought by his parents to the temple for sacrifices to be offered, Когда принесли младенца Иисуса в храму, чтобы делать ритуалы, two prophets appeared and witnessed about this baby as the Messiah to come. две пророки пришли и свидетельствовали, что это из Мессия, который должны прийти. Number 5, Пятый. Mark chapter 6 verse 7 and Luke chapter 10 verse 1 says Евангелие Марка 6:7 и Лука 10:1. that when the Lord Jesus sent out his disciples, he sent them out two by two. Когда Господь Иисус послал его ученики, Он послал их по два. And number 6, И шестой. Matthew chapter 17 verse 3 tells us Евангелие от Матфея 17:3 сказано. when the Lord Jesus Christ was transfigured on the Mount of Transfiguration, Когда Господь Иисус преобразился в горе преображения, two Old Testament saints, Moses and Elijah, appeared to talk with the Lord Jesus. две священники Ветхого Завета, Илия и Моисей, явился, чтобы говорить с Господом Иисусом. And number 7, Седьмой. Mark chapter 14 verse 13, Марк 14:13. Luke chapter 22 verse 8. Люк 22:8. It tells us the Lord Jesus Christ sent out two disciples to go and prepare the Passover meal. Там сказано, что Господь Иисус послал два ученика, чтобы они приготовили место для празднования Пасхи. And number 8, Восьмой. Luke chapter 24 verses 4 to 7 tells us Евангелие от Луки 24, 4-7 сказано. when Mary Magdalene came to embalm the body of the Lord Jesus, Когда Мария Магдалина пришла дать аромат для тела Господа Иисуса Христа, she saw two angels seated on the tomb of the Lord Jesus. она увидела две ангелы, которые сидели на гробе Господа Иисуса Христа. And number 9, 9. Acts chapter 1 verse 10 and 11 tells us Деяния апостолов 1, 10-11 сказано. when the Lord Jesus was taken up to heaven from Mount Olives, Когда Господь Иисус поднялся из горы Илионскую, two angels appeared to talk with 500 people about the ascension of the Lord Jesus. две ангелы появились, чтобы говорить с народом, 500 человек, которые собрались туда, про Господа Иисуса Христа, который поднялся в небеса. Number 10, 10. Acts chapter 13 verse 2. Деяния апостолов 13:2. It tells us that when the prophets and teachers in the church of Antioch were fasting and praying, Когда учители и пророки церкви Антиоха, они постили и молились, the Holy Spirit selected two missionaries, Paul and Barnabas, to be sent out. Дух Святой выбрал две учителя, Паулу и Варнаву, чтобы послать их. Finally, number 11. И 11. The Bible tells us in Deuteronomy chapter 17 verse 6, И Библия говорит нам о Второзаконии 17:6, chapter 19 verse 15, 19:5 2 Corinthians chapter 13 verse 1, и 2 Коринфянам 13:5. that God's command says that everything must be established in the mouth of two or three witnesses. И здесь сказано, что все будет утверждено по словам двух свидетелей. My dearly sons and daughters of God, Мои дорогие сыновья и дочери Бога, my dearly beloved sons and daughters, дорогие сыновья и дочери, I've now put before you 11 pointers why sending two witnesses is a very biblical thing. я показал вам 11 примеров, почему послать две свидетелей – это библически. So this brings this program to a close. Наша передача пришла к концу. I told you at the beginning of this program that I will give you a gift. Я сказал в начале передачи, чтобы я буду дать вам подарок. If you are watching this program for the first time, Если вы смотрите эту передачу на первый раз, I want to send you a gift. я хочу послать вам подарок. I want to send you a book called The Last Days, Moses and Elijah Company. Я хочу послать вам книгу «Компания пророков. Последних дней Моисея и Илии». So all you need to do is write to the address that you see on your screen. Что вам нужно сделать?
вам нужно написать на адрес, который вы видите на экране. Write your full address Напишите ваш полный адрес. and how many people are watching in your household watching this program. И сколько людей смотрят эту передачу из вашего дома. And I will send you this wonderful book free of cost. И я пошлю вам эту книгу бесплатно. God bless you all till we meet again next week. До встречи. Господь благословит вас.